Когда я впервые встретил Сити, мы с ним тренили руки, и это было самое жесткое трение рук в моей жизни. До этого дня я никогда не тренил руки тяжело. Я не делал ничего, кроме подъема на бицепс и разгибания на трицепс. А мы с Сити с Большим Робом стали делать глупые и неэффективные на первый взгляд вещи. Программа Сити очень простая. Нужно просто перетренироваться. Я думал, что я тренируюсь тяжело до тех пор, пока не начал тренить вместе с Сити. Он мне надавал пинков под зад. Для меня Сити — это мой лучший друг. Он мне как отец. Когда я встретил Сити, я сказал: я хочу быть таким, как он. И с того дня, когда мы стали тренить вместе, он стал мне наставником, и я его обожаю. Мое имя Сити Флетчер. Еще меня называют Плюшевая борода, ебана в рот. Супермен из Комптона. Как вы уже знаете, я начинал с пауэрлифтинга. Я уже говорил, почему пришлось бросить пауэрлифтинг и перейти в бодибилдинг. У меня не было другого выхода. И сейчас я здесь, чтобы показать вам, мудачины, что такое срать по-настоящему. Ебанара. Но мои корни, мое начало было заложено в пауэрлифтинге. И если бы не проблемы со здоровьем, я бы до сих пор оставался лифтером. Я обожаю шагать и чувствовать себя королем. Я обожаю идти по городу и смотреть свысока на дрыщей. Мне нравится, когда дети оглядываются и кричат: «Мама, посмотри на этого дядю, он не такой, как все. Он просто огромный! Что с ним такое, мама?» Нет ничего лучше в мире, чем быть огромным пиздюком среди обычных уебанов. Понимаешь, сука? Пауэрлифтинг дал мне хороший фундамент, базу. Он сделал мое тело сильным, а бодибилдинг сделал его красивым. Я начал с лифтинга и перешел в билдинг. Это было нелегко, и потребовалось время, чтобы перестроиться. Бодибилдинг — это комбинация веры в себя, знаний, приобретенных за 30 лет и опыта в этой игре, который мы все так любим, в железной игре. Попробуйте это сами. Несите свой ленивый зад в зал и попробуй это дерьмо на вкус. И тогда вы сами определите, что для вас лучше. Что именно лучше для вас подходит. Соображай это дерьмо. Почувствуй его сам. Моя философия работы с железом, если это вообще можно назвать философией, очень сходна с мировоззрением Брюс Ли. Он объединил разные стили боевых искусств в один и взял лучшее из каждого стиля. Так же, как и я. Я не люблю находиться в жестких рамках и четко следовать подписанным правилам или инструкциям. Нахуй правила! Нахуй инструкции! Все порвать хуям и делать только то, что тебе действительно нужно. Ясен хуй, нужно ебашить. Сити перетренировался. Сити перетренировывается, и только так он растет. Так тренируюсь я и Большой Роб. Послушайте, если вы действительно хотите иметь большие мышцы, вы должны ебашить до 7-го пота. Постоянно подгоняя себя, пару повторений здесь не проканает. Вы должны делать столько повторений, сколько сможете. Если на штанге большой вес, вы сделали 3 повторения. Продолжайте делать дальше, до отказа, пока ваш партнер не поможет вам сделать форсированное повторение. Вы должны выжимать себя до последнего всего. Я всегда думал, что тренируюсь тяжело. Я работал в диапазоне 12-20 повторений. Сейчас я могу делать и 100, и 200 повторений в одном упражнении. Я верю в то, что нужно пробовать разные системы. Я могу упустить что-то, а что-то добавить. И я люблю людей, которые экспериментируют, ищут свое. И если какой-то профи что-то делает, помните, он делает те вещи, которые работают именно для него. Я не верю в универсальные программы, которые подходят каждому. Я не верю, что существует система, которая будет работать для каждого одинаково.
Все мы разные. Худые, толстые, высокие, низкие, с разной генетикой, метаболизмом, поэтому невозможно придумать программу оптимальную для каждого. Здесь нет единых прописанных истин, которые высечены на камне. Мой стиль тренировок — это комбинация лифтинга, бодибилдинга и тюремного стиля. Мне очень нравится тюремный стиль, потому что там нет четких подписанных под подходом и повторением четких схем. Здесь постоянно нужно принимать новый вызов. Я подниму больше, чем вон тот сукин сын. Вот главный принцип тюремного стиля. Это просто. Главное там быть лучше, чем другие. Давай, Роб, ты можешь больше. Не давай другим обойти тебя. Вас двое, Майк и Большой Роб. Кто кого? Кто больше жмет? Давайте. Соревнуйтесь, чертовы сруны. Ебашь, ябанарад! Тебе же нравится это дерьмо, Биг Роб? Мы стараемся надрать друг другу задницу каждый день, и каждый день мы уходим домой полностью разбитыми. Наши локти болят, колени болят, но мы все равно тренируемся. Меня не ебет, сколько ты делаешь подходов и повторений, но если ты делаешь что-то лучше и больше, чем я, то я буду срать 24 часа в сутки, ебаный рот. Ты стараешься сделать свое тело уникальным, такое тело, которое будет выделяться в толпе, так зачем же использовать тренировочные методы, которыми пользуются все остальные? Ты делаешь это, чтобы стать уникальным? Ты делаешь это, чтобы стать личностью? Ты хочешь выделяться из серой массы? Так зачем же идти той дорогой, что все остальные? Пойди своим путем. Ты должен забить на правила. В пизду 4 подхода по 15 повторений. Только ботаны следуют схемам. Если ты хочешь расти, ты должен срать, терять сознание, перетренироваться, блядь. Плевать на тренировки. Ебашить одним словом. Да, сука! Вот так! Тренируйся агрессивно. Вот так будет толк однозначно. Мастер-план — это мой весь 30-летний опыт работы с железом. Опыт, который приносил результаты. Я был по горло в этом дерьме. Я поднимал это дерьмо и устанавливал рекорды. Я не собираюсь рассказывать вам о том, что я читал в книгах, или перерассказывать лекции каких-то теоретиков. Я поделюсь с вами своим 30-летним опытом в этой железной игре. Я дам вам взгляд изнутри, расскажу все, что я пережил в этой ебаной игре, которую мы так любим, которую мы так дрочим день изо дня. Я хочу сказать, что мастер-план — это то, во что я так верю. Поверьте мне, Сити Флетчер реально крутой мужик. Я серьезно. И я очень горжусь тем, что он мой наставник. И мне очень повезло, я участвую в этом проекте, в создании этого проекта. Это не только изменит ваше тело и физическую форму. Это изменит ваше сознание. Вы больше не будете мыслить как обычный человек. Вы станете супергероем, как мы, как Сити. Все мы вместе хотим быть на него похожи. Он ебашит уже больше 30 лет, он реально псих. Тренить Сити значит рвать жопу, не употреблять стероиды или какие-то другие добавки, а просто проявлять силу воли и срать из последних сил. Сила воли — это самая большая хуйня на этой земле. Он чуть не умер в больнице, но он вернулся, стал другим человеком, более сильным и мудрым. Сити — это уважаемая личность. И я очень благодарен ему за все то, что он мне дает и дает нам. Это очень ценно, что нельзя купить ни за какие деньги. Этого не перечесть в книгах. Как говорит Сити, не ищите заветных формул роста в книгах или учебниках. Самое главное — это ваша тяжелая работа. Это долгие годы тяжелой работы. Не спрашивайте меня, как накачаться за 2 месяца. Я не хочу этого слышать. Мы тренируемся уже вечность. Сити посвятил этому жизнь. На это уходят годы. Для нас это уже не спорт, это образ жизни. Это пиздец, ребята, это в натуре тяжело. Но это не останавливает нас срать дальше. Я знаю, каково быть это маленьким запуганным котенком.
Я знаю, каково это жить в ёбаном страхе. Я знаю, каково это в страхе встречать каждый ёбаный день. Я знаю, как это хуёво. Но если что-либо из этого, что я говорю или делаю, помогло хотя бы одному человеку преодолеть свой страх, значит, все это не напрасно, ёбана в рот. И вы можете говорить обо мне все, что хотите. Можете пиздеть о стероидах. Можете нести всякую хуйню, которая взбредет вам в голову. Но если я помог хотя бы одному человеку побороть свой страх, значит, это работает. Это работает, друзья мои. Да. Мой отец — это тот человек, с которым мне тяжело поладить было. Он никогда не показывал признаков слабости или паники. Он часто читал проповедь на похоронах. Он был священником. Он читал проповеди на всех похоронах и ни разу не проронил ёбаной слезы. Даже когда хоронили мою бабушку и когда хоронили мать. Вот такой у меня тяжелый черствый батя, ёбаный рот. И когда я не принимаю никаких оправданий, не даю поблажек людям, которые у меня тренируются, и когда они падают и сопят, плачут и говорят: «Сити, я сейчас умру», меня это не ебет, потому что меня так воспитал мой отец. Никаких оправданий, никаких исключений. Что бы ты ни делал, это все еще твой ебаный подход, Срун. Понял, ебаный в рот? Люди, которые прошли со мной через все трудные времена, для меня они как родные сыновья. Я не каждого называю сыном. Биг Роб для меня как сын, потому что были времена, когда мне необходима была поддержка, и он пришел на помощь. Да, у него было мало что дать. Он так молод, и если, к примеру, он прочел 5 книг, то я их прочел 250. Но он протянул мне руку помощи в трудную минуту. И я за это ему очень благодарен. Это хороший поступок. Майк Рашид то же самое. Я называю его сыном не потому, что он мой товарищ по железу. Это больше. Были времена, когда мне было так плохо, что я не мог дойти до зала и тренировать людей. Тогда Майк Рашид подошел ко мне и сказал: «Хочешь, я буду тренировать твоих клиентов вместо тебя?» Вот так. Когда мне было ебать как хуёво, он пришел и протянул руку помощи. Люди не часто так делают. Не потому, что мы вместе тягаем железо. Не потому, что он на 24 года младше меня. Вот почему я называю его сыном. А из-за таких вот поступков, вот именно из-за таких поступков, мне очень приятно и мне это нравится. Эти двое для меня как сыновья, потому что не все способны на такие поступки. Далеко не все. Вот почему я называю их сыновьями. Они не просили меня об этом, но я подумал, наверное, вам с Рунам не помешает это знать. Итак, я надеюсь, вы не воспримете те добрые слова, которые прозвучали в этом видео, как проявление слабости. Я надеюсь, вы не сочтете меня слабаком, потому что я не дам вам ни одной ебаной единой поблажки. Я не позволю твоему говну остыть. Я все еще Сити Флетчер, ебаный Супермен из Комптона. Да, ебаный в рот. У тебя нет той силы воли, нет того страстного желания, чтобы закончить этот ёбаный подход. Вот чего тебе не хватает. Ты живешь в вечном страхе, что у тебя ничего не получится. Вот почему ты все еще хуёвый дрыщ, худой, сосущий леденцы, ебанара. Спасибо за перевод Кати Фединчик, видео озвучено Вячеславом Бо специально для Плюшевой Бороды.